Любите этот поскрипывающий звук? Мы очень. Но как он возникает? И почему один снег хрустит, а другой нет? Этот пушистый белоснежный ковер – не что иное, как миллионы и миллиарды снежинок, лежащие друг на друге. А каждая снежинка – это хрупкий крошечный кристаллик льда. Когда снежинки опускаются на землю, они ложатся не строго друг на друга, а хаотично, в результате чего между ними образуются воздушные прослойки. Когда мы наступаем на снег, под нашим весом этот воздух выдавливается, а хрупкие снежинки попросту ломаются. Конечно, звук слома одной снежинки наши уши уловить не могут, а вот миллионов запросто. Кроме того, перемещаясь, снежинки и их отломанные части трутся друг от друга, что добавляет звучание хрусту. Но снег хрустит не всегда. Все дело в температуре воздуха. Чем она ниже, тем крепче и тверже снежинки, а значит и хрустят они громче. На территориях, где столбик термометра опускается до минус 50 градусов, хруст снега можно услышать за десятки метров. Опытные люди могут даже узнавать температуру воздуха по тому, как громко он скрипит. Чем теплее на улице, тем меньше слышен снежный хруст. Связано это с тем, что снежинки становятся более мягкими и пластичными, а их поверхности покрываются тончайшим слоем воды, приглушающей звуки слома и трения. Негромкий скрип снега можно услышать, начиная с температуры минус 2 градуса, а хорошо слышимый хруст возникает после минус 10.